Мы те, кто меняет мир к лучшему, наполняя его новым смыслом. Мы мечтаем и воплощаем мечты в реальность, не останавливаясь перед трудностями. Открываем новые возможности и находим совершенные пути. Мы зажигаем идеи и создаем новую реальность. Открываем горизонты, вдохновляющие нас на победу. И мы уже знаем, что такое настоящий успех. И теперь настало время двигаться вперед. Вперед к новому успеху!